Питер пришел. Девочки, Питер пришел. Ой, какие симпатичные. Эти пустоголовые рыбешки только и знают под ногами путаться, да хихикать. Ты смотри, с ними не связывайся, а то защекочут, на дно утянут. Питер, пусть они что-нибудь нам споют. Эй, вы, длиннохвостые, спойте что-нибудь для мамы Венди. Ну, пожалуйста. А для какой погоды? Для тихой или для бурной? Для лунной ночи. Стань.